Сегодня у нас 29 декабря 2017 год. Продолжаем экскурсию по Дамбе-мосту. Здесь уже видно, что правую полосу полностью постелили. Сейчас занимаются отбойником. Даже залили там дорожку бетонную. Вот разметку даже нарисовали. Ну, сейчас пока не пропускают по той полосе. Было несколько дней пропускали, пока сейчас нет. Сейчас опять по светофору по очереди всех пропускают. Может, они надеются. Ну, как бы были планы до Нового года открыть, не знаю. Тут еще работы много, я думаю. Основную работу они сделали, то есть асфальт положили. Остались отбойники, там бордюры такое поделать. То есть по мосту здесь основная, ну вот там еще видно арматура торчит, то есть там еще заливать, наверное, будут. Тут уже заборчик есть. Сейчас попробую вам еще показать смотровую площадку. Вот подъезжаем. Это станция Панская. Здесь такая вот смотровая площадка. Тюльпаны. Там написано I love you. Здесь пока закрыто, здесь будет парковка. Должна быть еще подсветка. Вот здесь такой домик. Сверху солнечные панели. Это все будет от солнечных панелей работать, светиться. Ну, в общем, кому интересно, пускай приезжает и смотрит на месте. Все, всем пока.